Магазина полностью нет, все уничтожено. Подойти и открыть магазин невозможно, потому что может упасть на голову. И тогда, вы понимаете, последствия. И нас уже не будет. Слава Богу, что это случилось ночью, а не днем, потому что уже нас бы не было. товар очень много порезан, просто порезан. Это, наверное, 70, это точно, да. это видите, что делается? Видите? Это уже товар. Это уже товар. Посеченного где-то 50% да, от товара. А товара много очень. Количество не скажу даже. Сейчас. Ну, много. Не Выкидывать нежелательно. Надо как-то что-то Как-то его оприходовать, показать. Может быть, какая-то будет компенсация нам за это дорогой, купи дорогие. По нашим данным, сегодня пострадало, но повреждено около 14 тысяч квадратных метров. Это, если говорить по земле, по торговым площадям, это, наверное, с учетом нескольких этажей, это больше то есть, ну, свыше 250 объектов, еще раз повторю, это э, в первом приближении, при первых подсчетах. Э, наша искренняя благодарность, в первую очередь, службам ДСНС, которые вовремя приехали и предупредили возгорания, пожары, э, потому что э, с учетом предыдущих прилетов, то есть пожар это очень от пожаров пострадало очень много объектов. Ну, здесь был детский хаб, хаб по выдаче детских вещей. Здесь у нас была выставка камней, выставка бабочек. Ну, приезжали люди, приезжали, приходили предприниматели, посетители рынка. И ну, так, любовались, да. Такое место, знаете, где отдохнуть душой, ну, посмотреть и, опять же, приходили бесплатно выдавали детские вещи, игрушки. Хорошо, что это произошло ночью, потому что здесь никого не было ни сотрудников, ни охраны поблизости. Ну, то есть они все были снаружи и Потому що якщо это це ну, случилось днем, звісно, було б бы намного хуже, тому що здесь завжди є которые які ну, заходять, смотрят. Були невеликі очаги возгоряння. Вони були вчасно локалізовані завдяки зусиллям співробітників ДСНС в Харківській області. Наразі встановлюються Наявність іноземних компонентів у вказаному БПЛА, а також встановлюються, звідки відбувалися пуски вказаних БПЛА.